Меня зовут Вадим Луговцов, я украинский дизайнер и стрит-арт художник. Как и все, проснулся от взрывов рано утром. Было очень страшно. У меня очень тяжело болел отец, который 4 марта умер. Читайте, спустя там неделю после начала войны это все просто невыносимо было. Очень сильный стресс. Два месяца вообще я не понимал, что делать, как жить дальше. У меня не было никаких ни мыслей, ни идей, ничего. Потом совершенно случайно появилась идея нарисовать портрет Бориса Джонсона. В качестве благодарности за все, что он для нас сделал, я этот портрет нарисовал на Золотом берегу в очень тихом переулке. Попросил друзей отправить в местные телеграм-каналы. Через сутки изображение моей работы попало в российские новости. Тогда я очень удивился и понял, что вот я нащупал такой достаточно интересный момент, который нужно продолжать. Меня пригласил Владимир Уманенко, который с марта 22 -го года устраивает выставки такие уличные в нескольких местах. Это на книжке он начинал, на Дерибасовской, на Греческой. Мы встретились на книжке, он мне сказал, иди на Дерибасовскую, бывший стейкхаус, выбирай там себе место, предлагая работу, которую ты хочешь там сделать. Я нарисовал Путина за решеткой, потом появился, это уже был повтор портрета Степана Бандера, тоже на Дерибасовской в рамках этой выставки, и летом добавился Рамзан Кадыров рядом с Путиным, Они, я их объединил, объединил в такую единую композицию. Я периодически участвую в выставках Союза художников Украины. Я <laughs>, делаю уменьшенные копии своих стрит-арт работ, э, оформляю в раму, как-то их еще дополнительно дорабатываю и вот по возможности ну, в двух выставках. Э, Союза художников я участвовал на День независимости и еще была, по-моему, выставка портрета. Это было в прошлом году. В этом году как-то не было времени, потому что вот был занят стрит-артом. И так, то, что для Союза это требует больше времени, это нужно собраться и сделать. Стрит-арт продолжаю, да, вот... Последняя работа, которую на улице я сделал, это портрет Ким Чен танцующего на корейской ядерной ракете. После этого я уже занялся подготовкой непосредственно к этой выставке. Это моя первая персональная выставка. Я использовал оригинальные трафареты стрит-арт работ, которые на улице, представлены в разных частях города. Ну, вы сами понимаете, что я не могу выпилить бетонную стенку либо разобрать кирпичную и принести сюда как минимум, потому что стена выполняет свою функцию. Сама непосредственно подготовка заняла два с половиной месяца, практически ежедневные работы. Я планировал ее в одном месте, в официальной организации. Там мне сказали, извините, не формат. Совершенно случайно я нашел вот это место. Александра я знал ранее, но ничего не знал про гараж. Я сюда пришел, посмотрел и понял, что это именно то, что мне нужно. Выставка называется «Инша сброя», поскольку я с удивлением обнаружил, что вот моя деятельность как стрит-арт художника может приносить пользу в информационной войне против агрессора. Мои работы вызывают Неприязнь у россиян, мне присылают комментарии, я их иногда сам читаю. Была задача показать, что россиян в Одессе никто не ждет. Они здесь не нужны, и Одесс это не русский город. Я считаю, что у меня отчасти это удалось. Ну, не только я был задействован, но я к этому тоже приложил руку. Руки. Во-первых, здесь, в рамках э, этой выставки, мы собираем э, деньги на донаты на авто для 35-й бригады наших морпехов. Им нужен внедорожник, и мы об этом везде говорим и приглашаем людей принять участие в сборе. Помимо этого, Буквально вот вчера я с одним известным в интернете комиком, блогером-комиком Джонни Мактокинсом мы объединили наши усилия, запустили сбор на лечение бойца, который получил ранение под Бахмутом. Мы объявили сбор, где Человек, который максимально возможный донат внесет, он получит от Джонни подарок сумку с автографом, где я нарисовал портрет Джонни. Помимо этого, в прошлом году я передавал картину на благотворительные цели. Она была продана, на на эти деньги были куплены конфеты, печенье для детей Николаева и Херсона. Thank <laughs> you. Я смотрю, мои знакомые, они все работают. Конечно, творчество, искусство очень важно. Если при этом какая-то политическая подоплека, ну, я в данном случае выбрал жанр политического плаката. И для меня это определенный выход энергии. У меня накапливаются эмоции, и я их таким образом реализую. Там, после какого-то очередного прилета я думаю, ну ничего, сволочи я, значит, вам нарисую. Ну, у меня это получается. Россиян это задевает. После публикации моей работы, видеосюжета о том, как я рисовал портрет Степана Бандеры на Дерибасовской, пенсионерка из Челябинска, который расположен в пяти тысячах километров от Одессы, написала в комментарии «Луговцов подонок» я понимаю, что моя личная ракета долетела до Челябинска и нанесла там разрушение. Я остался доволен. Я уже немало привнес мои работы, они живут самостоятельной жизнью. Я их периодически нахожу в разных соцсетях, на Ютубе, в ТикТоке, в Инстаграме, в Пинтересте, в Фейсбуке. Мои работы берут, не, даже не указывая меня автором, я их, как автора я их где-то случайно нахожу. Вот, например, человек сфотографировал Путина, моего Путина на Дерибасовской выложил в группе непосредственно посвященной стрит-арту где более миллиона подписчиков И вот я думаю ну хорошо значит результат есть И в первую очередь я люблю стрит-арт я его люблю мне хотелось меньше уделять внимание политике, а скорее каким-то социальным вопросам. У меня это получается. И, к сожалению, подчеркну, к сожалению, все эти работы, они не потеряли актуальности.